Поехали. Бабушка говорит, давай выпьем, что-то, блин. Так мне уже проще тогда. Завтра поедем. Да, надо на Усей, не знаю. За кого она меня считает, мы просыпаемся утром, завтракаем. Только позавтракали, она мне говорит, ребенок. Говорит, нет, ну, там поработал, а если кухню, фрукты выпить, там вискарик. Я такой, да, 10 часов утра, я темный. Вообще, по-вашему. Стануть просто. Прямо перед нами. Еще две. А? Еще одну. Сидишь так высоко. Блин, я не слышу. А? А мне кажется, он где-то, где пожарка, наверное, нет? Дальше даже? Пожарка там на вон чего. У администрации, может? Перед администрацией? Вот что-то походу за администрацию. Смотри. Еще есть. Напавшая на У КВД где-то? реально дед напавший. Вообще. О, на нас прям. У меня уши сейчас рванут. Они что, приближаются к нам? Еще. Я не имел. Ну как? Крутой салют был, да? У меня рука не имела. Включай, пошли.